Yeah. Я хочу формулу Миколи записати. Ну, Микола Давай. починає. Формула кадрині дівчат в групі хлопців. Дуже взагалі, ну настільки проста, що просто капець. О от ти отда, ти там харизму показуєш, ти там щось розповідаєш, щось пританцьовуєш. Знаєш, що я роблю в цей момент? Я так сиджу і кажу, ну. Ну. І тоді женський ум починає сам дорабатувати, що я лучше, ніж ти. Ага, ну не да, менш я ставлю, я ставлю під сумнів твої приколи, ставлю під сумнів твої движення. Женський ум вона вже на мене дивиться, типа я що лучше. типа сходіш та да. во і за того, що ти засумнівався, ті ну, Да. Ну, не дотягиваєш, Не Типа, да. я сиджу як суддя, да. ти як То, Україна має наванти. Розумієш? І да, да. тоді для того, щоб вплинути і mm. дівчину кудись повесить, тобі треба з нею потанцювати, щось там ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ти там стрибаєш біля неї і все, всі діла. Да? Ну, щоб... Мені треба да. в цей момент. Просто сказати, а да, просто пішли, пішли, поговорити. І все. І, yeah. і це робота, яка... Коли ти сам це будеш робити, на, цих, на них це не працює. А от коли є ти і є я, просто це ну, така схема, я стільки років вісім в санаторії прожив, можна сказати. І ця схема завжди працювала. І ми потім навіть мінялися. Типа сьогодні ти танцюєш, а я сумніваюсь. Oh, wow. <laughs> Да, вот, вот так вот. Пацаны, берите уроки у Мэкова. Идите подстреляться сюда, и он вас научит, что надо писать делать. Ну смотри, в психологии есть же такое, что если у кого-то есть хорошие козырные карты, ты просто его обесценишь. Ну, и, да. и даже веришь сам в это. Ну. Чтобы тебя это не било ключевое, что он превосходит тебя, ты берешь его обесцениваешь. Ну, вот такая вот. В принципе, вот, рабочая схема. Да. Я... Ну, всегда рабочая схема. Всегда, всегда рабочая. рабочая. Если две люди, ну, два. Ну, да. То есть женский ум дорабатывает. Соби то, что она хочет узнать. То есть манипуляция всегда в ходу. То есть манипулировать всегда. Судьи, они по-иншему воспринимают. Но как ты думаешь, брючки и хорошая обувь все-таки это, ну это же действие, это сто процентов действие. Да? Nee, ну, это действие, но это ну, вековая категория. Ну, я тебе скажу, я в юности ходил в майке, в шортах без трусов, короче, да, на дискотеку. И вековая категория 25 плюс просто такая. -а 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 -а. Смотри, ты за Ребекола, ты чуть попутал, ты на меня начал, ты на меня начал. Ты. А что, они без не ходят, а мы без трусов, правильно? Короче, есть пацан такой. Они со и... режут пацанил в короче. Короче, один пацан скакает на скакалке и без трусов. И по oh. шланг подпрыгивает. Бабы без ума просто в ютубе. Они просто сходят с ума от этого. Да. <реш> Это хорошо. Так само как мы сходим сума, с ума, когда с нижнего белья тоже стребают, И все стеклорезы лупася. Uh -uh! <реш> <реш> Но ну, твой, дипа, твой да? совет парикмахера, он важен. Ты много видел. Это знаешь, как про Пушкина, когда возвращаются с плавания и говорят, а что ж ты видел? он рассказывает, я проплыл много. И видел, и белочку видел, и богатырей видел. Вот через тебя богатыря проходят, психотипы проходят, и ты. Да, и ты все это... И ты все... Да, тому в Києві вони по-другому все осознають. Ні, ну це 100%. А костюмчик, звісно, пацана... костюмчик, якщо сидить э, баришня вже така, вже знає собі ціну, да, то вона звісно, що вона буде собі шукати чоловіка. Но який чоловік э, одіває костюмчик, туфлі, надукарюється на там і отак вот виходить, то э, той хто готується на свідання. То тобто, есть в принципі почва вже підготовлена. Якщо ти йдеш на свиданку, то вже почва підготовлена. Да. Ти не йдеш, ну, ти ж не підеш там Смотри. як небудь. Да? Внешній... Якщо у тебе знайомство просто, то ти ж не підготовлений. На знайомство да. тобі по-інакшому працює вся схема. Хорошо, коли оно все працює в купі, когда у тебя есть і юмор, і ти добре виглядиш, і ти можеш щось сказати. Костюмчик, хорошие туфли. Но если ты ставку ставишь только на одни шмотки, но ты закомплексованный, зажатый, блин, я не знаю. Это мы сейчас говорим с тобой в лучшем. Импро... Импропритации. А ну скажи импропретации. Так. В лучшей импропретации. Импровизация нет. Импропретации. Ладно, треба швидко говорити, в країні понимаешь? в країні інтерпретації ми це кажуть, і хто його знає, що там помінені за булкою. Ні, просто сенс в тому, що це рассказывает про людину, коли костюмчик, туфлі, аромати, рассказывает про людину те, що вона е, займається якоюсь офісною працею. Правильно. Ну ты же не вгинешь костюм, короче, не будешь ездить. А, я бы с тобой я не мог не согласиться, костюм. если б, э, на этом месте кто-то был другой. Но сижу я и я тебе больше скажу. Пацаны это такие петушки фейковые, которые берут Америку, хотят себе какую-то мыльную машину, мыльный пузырь, то есть пацаны, это... Не, ну понты дороже денег. Вот, Понятно. вот, ты меня услышал, красава, я Понятно. даже не договорил. Понятно. Понты дороже денег. Понимаешь, можно одеть. И костюм можно одеть. Что под этим? Понимаешь? Ну, почему-то моя бабка в Чикаго жила и всегда говорила, почему-то ну, вы вот. приезжаете, вы всегда одеваетесь пафосно. Американцы ходят с серенькой мышкой. И когда-то я был на базе на оптовой, вижу со 140-го Мерседеса выходит мужик с пачкой денег, и он просто одет как бомж. А ты не думал, что люди чем богаче, тем они проще на жизнь смотрят? Не, ну иногда а, як бомж может. Ну когда ты подивишь, без... по хочу поставить да, его шмотки, да, то выявится, да, что эти да, да, шмотки да. коштують такі роди. И у него <свят> есть, и он когда куда-то идет на какую-то там встречу, он одевается богато. Но он просто в обыденной какой-то жизни проще до всего ну, подходит. Ну правильно, ну а інакше? Ну да. Тому сприймати людей под костюмчик, ну блин, <свят> разные ситуации бывают. Разные ситуации бывают. Тому Костюмчик, конечно, если в костюмчику в туфлях и на духарне, то может он идет в церкву друживаться. Сто процентов. Ну конечно, так себе шуточка твоя. Давай еще чуть-чуть Никола. Микола. Ну, такое себе. Старайся, конечно, но можно чуть получше. Вижу, пукан бомбит у тебя, ты вылазишь из кожи, Ну, можно а постараться ладно, еще. Смотри, а Микола, ладно. как ты меня научил обесценивать чужим, то вот так я и все. Не, неправильно обесцениваешь. Ты словами обесцениваешь. Тут можно запутаться. Правильно. просто, Не обесценивай. Ну да, наверное, наверное, да, это обесценивание. Суть no, в тому, що ти от на даний момент ти, ти рангеш, ти вступаєш зі мною в спорт. І ти стоїш таким самим, як я. І ми вже з тобою, ти вже з таким розкладом нікого не цепанеш. Да? Конечно. Ти пойде просто сказати, да, ну, так. вона сама все додумати має. Э, давай, давай, ну такое. Ну все равно, блин, все одно не робити. Ты маєш мовчати, Іван. Мовчи. Ты просто мається, ну. Твои а, идея а просто с сказать. Все, такое. все, все, игра другая. 333 поделить на 13. <smuched> о, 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 блин, он, так да. Он. <с trending> да, ты. Вот это оно. Видишь, как у тебя рождаются гении здесь. Вот это оно. А то, что <сик> ты будешь там рассказывать, и нет, все, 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 все ты забываешь Учись, пространство Учи. пространство для ее да. думок, да, для размышлений, да, ты все забываешь сбиваешь хвост слушай, а ведь ты прав, женщины всегда додумывают они всегда себе рисуют как они уже будут жить они фантазируют как они с этим мужчиной может туре натуре надо и много не на костюмчик много женок на перспективу людини, человека, мужчины на что ты хочешь сказать, что она сразу ниже пояса смотрит и когда ты шагаешь, насколько оно вильнет на перспективу <laughs> Насколько на там колбасина? Ну пересек... то э, тваренный инстинкт. Да? А разум по-иншему а работает. А на что первая женщина смотрит? На жопу. На жопу, да. Все. Конечно. А, а и что она считает по жопе? Ну что она считает по жопе? Что ты рабочий. Ты умеешь ты работать, понимаешь? Ну да. Вот Жопа здороваються? От моя думка. Знаєш, що вони вітаються за руки, наприклад? Знають друг друга. Вони щитують інформації по руці. Вот э, ты занимаешься, ну я раньше занимался, сейчас не занимаюсь, но ну, вот мы когда с тобой, ты ох лапа, вот сами, вот ты не замечал такого? Э, смотри, вот, э, человек э, он, марки... он это красит, ум, рука. Маркисян, знаешь, есть такой Маркисян, хоть говорят, что он женщина не навистник, но на самом деле там такого нет, он просто рассказывает э, политику между женщиной и мужчиной, и он говорит, как. А вы знали, когда мужчина заходит, ну, допустим, в комнату, он считывает, кто ему может набить рожу? Первый. То есть ты считываешь своего как соперника. Ты чувствуешь на физиологическом, насколько ты он сильный. Вот ты заходишь, и вот круг пацанов, и ты раз, ватный, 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 и какой-то пацан с тобой здоровается, у него рука железная, и ты думаешь, а этот может дать тебе пиво. Ну, трошечки ні, Знаєш, є така психологічна тема. Чим краще чим крепше ж, жме руку, незнайома тобі людина, тим менше в нього пісю. Слушай, я бы не хотел на практике узнать это, как То есть оно я работает. Я так не знаю, а, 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 прям тебе больно, что хочешь сделать. Слушай, а ну не... ты, ты не хвастайся, я знаю, что ты высокий, что у тебя нос там большой, чиру, ладонь у тебя. Я сразу увидел ладонь на, на, две моих ладони. И ты нас, простых людишек, просто вот так одну вот, в сторонку. Захотел. Размер не имеет значение, если он большой, знаешь? Да, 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 да. А то и видно, у тебя харизма, ты расслабленный по жизни. А я вижу, ты колено всегда почухиваешь. Я думаю, ну красава. стул. Да, да. А я вижу, о, стул чукается, А то колено почухиваешь. Ай, блин, а что с тобой весело? Завжди. Да я ж чё прихожу до тебя? Я слышу ауру грусть. Пошла, кричу, мы Отдых, отдых, да? Спокой. Спокой. Надо сюда те китайские камни за валуны поставить, чтоб, чтоб, ты, чтоб ты, чтоб ты медитировал здесь. Да, Заходишь, есть а у тебя я, японский сад здесь, Микола медитирует. Не, я медитирую, у меня есть аквариум, у меня бонсай. Да? А там я медитую, да. Я себе седаю, это все. резаю, зарезаю. Вот сзади нас, ты что-то выдумывал, там уши все эти посрезал. А на самом деле, вот то сигарета, это ты, Микола? И то твой чуб, который торчит. А то я, три А то не чуб, то писюн. <свист> <свист> а ты отрезал их хвоста, и сюда в пацаны. Ты не раньше, Не бачим. Не вот бачим. Ну, не ты его весел. Что, правда? Да. с другими роботами совокупляются А это точно дети должны да, смотреть? А, это мультфильм для дорослых. А, <свист> да? А может, то не ухо, а... Ні, ну я тобі вже розповідав цю історію, так? І всі завдали бувають. Ну, Посіпаки, вони ж з минулого, вони ж з цього, з динозаврів. Це ж однокліт були. Посіпаки. А Бендер це ж 3000-го року. Які ти мультики з мав, це ж я цю хальціму придумав. Ну ти говорив, так. Но бендер з 3000 року. Но бендер може завдяки фраю, який в 2000 році заморозився в криокамері, в нього на жопі є бінарний код. Завдяки цьому бінарному коду Бендер може мандрувати в, цьому, в часі. Розумів? І якщо ти дивишся посіпак, то в них вух немає. Цілком ймовірно, що Бендер перемістився в часі і обрізав його, бо то, що він по своїй натурі він міг, може це зробити. І ось всього виникла ця картина. Очень тяжело. Да. Як сказала сусідка, каже, боже, який ти начетаний. А, да, так, да, так, да, очень грамотний. Не, за, не, не да рамотня. Здорово. Є сьогодні за час? Є е на 4 там, по-моєму, ну там не глянь, що да? туда, на три. На три? Все, это не стрип. Да? Все, давай. Вот такая идея в картины. Да. А сверху то пеструн, как сказал Все, Яркин. Что с Росомахой? Я корявый. Жесть. С его останется. Блин, это капец, это просто. Это ж надо. Ну, уже лучше. Ну, уже так чуть-чуть, блин. -чуть, уже хоть сбросил. Не, ну, на самом да, деле, конечно. да. Все, включать паузу, но включать. Ну, давай паузу, да, Концовку включать.